bye Все, настраиваем. Э, пять человек бьет. Пацаны, нас послушали меня? Денис, раз бьешь, э, второй бьешь, так? Дальше. Шесть? Я не знаю. Я не уверен в тебе вообще. Я говорю, хочу, кто хочет, кто, кто хочет стать героем матча, Илья! героем матча. Илья! Як вам так далося всі пенальті забити? Чому? В чому секрет? Просто точна бідна. Шестрі за рахунок чого перемогли? Пас пас пенальтах. yeah Турнир щорічний, какие эмоции он вам цього року приніс, принес? Потому что сегодня мені мне с ну, Сегодня по сравнению с тем первым турниром уже из зрителей стало больше, команд больше. Впервые приехали из Днепропитровской, и Турнир приобретает такой интерес, что и всем болельщикам интересно. Мне как человеку, которому дорог был всегда Виталий Владимирович Баранов. Приятно, что его память сейчас есть, о нем помнят. И эмоции, которые были сегодня, мне напомнили, во всяком случае, с моими друзьями, которые мы, мы сидим рядышком, в то время, когда мы играли в футбол. И сейчас мы пришли к такому выводу, что 8 лет, как правило, в футбол не приходили. Сначала шли в гимнастику, там борьбу, бокс, а потом уже у кого-то где-то не получалось, приходили в футбол. А сейчас 8 лет, и Та гра, яка у них є сьогодні, емоції мені взагалі, дуже понравились. Кажуть, а зараз маленькі діти менше в футбол йдуть а більше на комп'ютері грають. Є така проблема у нас. Ну, так об этой проблеме все говорят. Но, видимо, здесь в Дарнице пока э, такой проблемы нет. В всяком случае, я вижу, сколько ребятишек здесь участвует, сколько здесь смотрит и, и болеет, то это хорошее событие сейчас для этого. Вы могли рассказать немного про эту людину, кому присвященный турнир вашему тренеру, вот, просто чтобы люди знали? Виталий Владимирович Баранов – человек со сложной судьбой. Он в раннем возрасте потерял ногу. Я, например, во всяком случае узнал где-то, по-моему, на второй или на третий год, что он с одной ногой с протез и участвует в тренировочном процессе, бил поворотом. Ну и вот я помню в то время... Когда мне было лет 10-12, то в Киеве, как всегда, была Киевская Динамо, Пересла города всегда победа. Большевик, темп, Динамо Киев. И только Восход, когда появился Виталий Владимирович Баранов, составлял конкуренцию таким клубом, у которых было заметное преимущество. Ведь восхода не было ни поля, ничего. Только на иници... своя инициатива, вот такое было, энтузиазм. И вот Виталий Владимирович был таким примером, всяком случае, для меня останется примером всегда, как он любил детей.